Здравствуйте, друзья! Начинаем с проведения полей. Позже я объясню зачем. Проводим линию горизонта, разделяя плоскости вертикальную с горизонтальной. И начинаем создавать некое облако, контур, силуэт нашего камня. Делаем произвольные линии, ищем форму, нажимаем на карандаш слегка, чтобы когда мы поправляли, у нас не было грязи от графита. Небольшой автофокус у камеры, но в дальнейшем он пропадет. Наводим грани. Начинаем искать первую плоскость. Она у нас будет фронтальная, на которую будет падать свет в большей степени. Дальше продолжаем усиливать очертания путем небольшого нажатия, чтобы более ясный у нас появился камень. Идет процесс поиска следующей плоскости, также фронтальной, но меньше размером. Тут я решил немножко увеличить размеры камня, потому как чтобы он был более сбалансирован по композиции относительно нашего формата размера листа. Наводим снова грани. Ищем форму, продолжаем. Делаем новые плоскости. Резинкой можем убрать ненужные линии, которые нам мешают и отвлекают. Снова корректируем линии краев. Немного деформируем для большей живописности и реалистичности камня. Также делаем другие границы плоскостей. С каждым разом делая их сложнее и интереснее. Убираем остатки резинки, чтобы нам не мешали. Иначе они могут впиться в структуру бумаги, и потом извлечь их будет достаточно сложно. Навожу снова границы для более четкого понимания формы. Начинаем потихоньку уже приступать к штриховке. Плоскости у нас уже заложены. Теперь можно разделять за счет светотени. Штрих свободный, пока не слишком плотный. Некий подмалевок тоновой. Не боимся выйти за границы, за контур камня. Пока у нас тон 1 на теневые плоскости. Дальше мы будем их разделять за счет более высокого контраста. В данном случае нижняя часть камня у нас это полутон, а теневая это левые боковинки. Рисую камень с головы. С одной стороны это проще, потому что более свободно можно это делать. С другой сложно, потому как нет исходника, некуда подсмотреть, скопировать и править. Поэтому тень у меня условная, примерная. Линию горизонта я решил чуть выше поднять, чтобы тень лежала ровно.
Теперь я решил контраст повысить, сделать боковинку темнее, так как это у нас теневая часть. Штрих при этом становится более плотным. Убираю белые пробелы. Также перехожу на вторую часть камня. Убираю лишние пробельчики небольшие. По ходу рисунка возвращаюсь к форме контура плоскостей и тем самым их улучшаю, делая их более сложными и интересными. Это происходит практически на протяжении всего рисунка. Снова границы плоскостей делаю более выразительными, чтобы они были более ясными, и я понимал, откуда начинать делать новые маленькие фактуры. Снова перекрываем штрихом. Делая плоскость более однородной. Уплотняю полутень. Свет у нас, скажем так, освещение летнее, условно 3-4 часа дня. Поэтому свет падает практически перпендикулярно нашей фронтальной плоскости. Приступаю к формированию новых микроплоскостей, тем самым создаваю фактуру. Здесь разбиваю на еще одну плоскость дополнительную, чтобы камень у нас был более логичный. Также прямые линии первичные, которые у нас были, немножко искажаю. От примитивной формы перехожу к более сложной. Уплотняю тень. В данном случае это тень от выступа крупной части. Делаю предварительные формы плоскости внутри плоскости. Уплотняю тень. Немного покрываю среду вокруг камня. В данном случае у нас будет земля. Тем самым делая фронтальную часть камня более освещенной. Повышаю контраст. Штрихи свободные, размашистые. Снова возвращаемся
корректировки. Контуры должны оставаться максимально ясными, без лишних линий. На стыке плоскостей, освещенной теневой, у нас происходит самый высокий контраст. И поэтому там всегда можно немножко карандашом поддавить. Если будет недостаточно, то берем карандаш помягче. Здесь я создаю верхнюю плоскость, подобную как у левой части камня. И сейчас начинаю выравнивать по тону, потому как это у нас теневая часть. Она должна быть темнее верхней. Поменял карандаш на HB. И яркость начинает повышаться. Уплотняю штрих. И тем самым, как я говорил выше, на стыке плоскостей у нас будет самая контрастная линия. И от нее потихонечку уводим градиентом на левый край. Градиент не должен быть нарочито виден, поэтому за счет плотности штриха и давления на карандаш мы равномерно растягиваем его. Здесь уже желательно за контур не выходить, потому как будем уже внедряться резинкой в стекло окружающее. Снова усиливаем контур, создаем новые грани внутри плоскости. Делать это непросто, нужно немножко пофантазировать и начинать стартовать линией от какого-то мельчайшего искажения на контуре. Резинкой можно высветлить какие-то микроплоскости, делая себе подсказочку, где начать класть более контрастный штрих, наводить линию. Каждая микроплоскость должна быть логичной и иметь дополнительные стороны. То есть некий камень на фоне камня. Опять можно взять карандаш помягче, чтобы контур был более ясным и ярким. Немножко опять его исказить. Перейти на соседнюю сторону. Надо заложить тень. То есть, по сути, на фронтальной части камня а-ля приклеенная плоскость. И мы ее также создаем путем дополнительных сторон. Навожу границы плоскости снова для более лучшего разделения. И загоняю снова штрихом, делая более темный тон. Снова навожу, чтобы каждая граница была умеренно ясной. Делаю некую фактурку, уплотняю штрихом тень.
Штрих лучше вести по направлению плоскости. Ну, в данном случае как будто течет капелька воды, и за ней направляем наш карандаш. То бишь в данном случае по диагонали. Снова уплотняю. Тем самым больше разделяю полутень и тень по тону. Опять у нас происходит некий градиент от стыка плоскостей, освещенной теневой. Тем самым у нас появляется автоматический рефлекс от освещенной плоскости в нижней части. Снова немного искажаю и навожу линию. Уплотняю штрих, разделяя тон тени и верхней стороны плоскости маленького камушка. Добавляю тень. Снова работа с контуром. Снова идет растяжка градиента. Очень небольшим. Автоматически создаю какие-то микроплоскости. Все это интуитивно. Если не понравится, можно всегда исправить. Но останавливаться, искать не стоит. Снова навожу контур, чтобы он был более ясным. Уплотняю сторону. В данном случае она будет темнее верхней. И снова градиент. Повторюсь, направление штриха идет строго по плоскости, как доминирующий. Потому как мы можем использовать и штрихи в другую сторону для уплотнения. Но основной штрих должен у вас показывать именно направление плоскости. Ориентируемся на соседние контуры. Куда направлять штрих? В какую сторону? Дальше я работаю. Здесь я снова контур поправляю и уплотняю также. Затем снова. Снова разделяю плоскости. Переходя на более освещенную сторону камня, использую карандаш потверже. Съедаю контур за счет нанесения штриха. Снова растягиваю.
Перехожу на фронтальную плоскость, освещенную. Добавляю немножко ей легкого штриха, чтобы плоскость была не слишком светлая. Все-таки это у нас не мел. И какой-то тон камень должен иметь и на этой стороне. Добавляю микроплоскости, тем самым усложняя форму камня. У нас будет светлее, чем теневая, ближе к полутени. Мелкими штрихами добавляю деталей. В теневой стороне контраст будет деталей гораздо меньше. Резинкой можем себе помочь сделать некие рефлексы, либо освещенные, полуосвещенные маленькие стороны. Вот некая ступенька образовалась. Нужно немножко практики, чтобы делать подобные вещи с первого раза. Поначалу, возможно, появится много исправлений, но ничего. И снова контур поправляем. И снова делаем контур более яркий. Уплотняем штрихом теневую часть. Снова наводим яркую границу. Не спешим. Здесь я уже увеличил скорость воспроизведения. Основные действия я показал выше. Сейчас можно смотреть на ускоренной записи. Также уплотняю тон штрихом. Все действия, в принципе, повторяются. Идет слой за слоем. Усложняю форму маленьких элементов. Снова тон, снова градиент, поправка, снова контур. Можно чередовать, нанести мелкую деталь, поправить контур, добавить штрих, тон штрихом. Относимся к этому поспокойнее, посвободнее. Можно бегать по всему камню, добавив там детали, в другой части. Здесь мы снова берем карандаш потверже, чтобы у нас не было слишком ярких линий. И заполняем тоном фронтальную часть. Здесь уже я перешел к среде. Сделать окружение камню, чтобы у нас он оказался в пространстве более явным.
Убираю лишние помарки, линии. Если рука у вас начала пачкаться, лучше подложить лист под нее, чтобы не было помарок у нас на чистых участках. Закладываю тон потемнее. Штрих становится плотнее уже на этой стороне. Добавляю микро детальки. Снова создаю границы микроплоскости. Некие сколы, трещинки. Это уже некий такой декор. Делаю яркую тень под камнем, куда свет практически не проникает, и поэтому на рисунке у нас будет самый яркий участок. Снова корректирую форму. Обратно возвращаюсь к нанесению деталей. Снова повторюсь, сам контур должен быть съеден за счет штриха. Наведенных толстых линий не должно быть. Перехожу на задний план. Добавляю некоторых элементов для усиления перспективы. Очертания очень слабые, схематичные, чтобы не отвлекали от нашего главного героя. Создаю дополнительный камешек. Для натуральности. Чтобы наш камень основной не скучал, сделаем ему парочку соседей небольших. Тем самым заполним пространство. В этот момент я добавляю по периметру элементы в виде камешков, размещаю их согласно своим полям, то есть не заходя за них, чтобы у нас был некий воздух по периметру краев листа. Рисунок у нас не казался обрезанным. Все, что к полям приближается, теряет очертания и контрастность. Основной фокус идет у нас на нашего главного героя, на камень. В тени наши камни будут также терять детализацию и сочность цвета. Чем дальше у нас объекты слабеют по контрасту, является просто дополнением к нашему микропейзажу. Беру карандаш заточенный остро и навожу
еще несколько деталей. Усиливаю контур, уже финальный. Фактуру, текстуру добавляю. Это уже финальный этап. Некая доточка. Усиливаем то, что нам понравилось. Меняю форму. Добавляю детали. И практически подходим к финишу. Вот такой камешек у нас вышел.